Ну, у меня такое приятное ощущение, вот как девушка говорила, да, вот э, я всегда просто иду на тренинги так. У меня есть такие-такие вопросы, мне надо вот конкретно, как вы говорите, да, рецепт, инструкцию, вот. А сейчас просто у меня, ну, честно, вот ощущение того, вот вы вчера говорили, я как-то перестала вроде как лететь против ветра, то есть как-то вроде нашла свою нишу и ну, посмотрим, конечно, как оно будет, но сейчас просто ощущение просто хорошо, спокойно, удовлетворенно, не надо ни бежать там кому-то что-то доказывать, биться головой, ну. Спасибо. Хороший результат. Хорошо очень. Но вот когда я закрыла глаза, сразу вот этот образ возник. И тогда у меня он не возник. Я ехала, когда на шее. Я боялась, там еще что-то. Но по сторонам я успевала смотреть, как на меня там что-то смотрит. Ага, выводы стоит идти к психологу для того, чтобы он решил какие-то твои личные конкретные проблемы и сказал тебе, что и как делать. Он тебе, по сути, как бы показывает, тебе, как можно, а дальше мы уже сами между собой это все и делаем. Да, спасибо. У меня очень кайфовое ощущение. Даже мозг отключился и не хочется его включать. Отлично, не надо. Я вичу в момент доверия. І я зрозумів, що я саме це хочу будувати в своїх відносинах. І це одне. І інше мені дуже сподобалося, що я відчув, якби цього недостатньо. Це той, що ти показував цю вправу, коли конфлікт вирішується якби, таким тілесним способом. І це для мене трішки нове. Ну, тобто я побачив намиснув в цьому і зрозумів, що от тут треба це мені більше пробувати, ну це більше практики в цьому. Ну, у меня из ощущений у меня тут какое-то такое вот светлое пятно. Я не знаю, это пустота или не пустота, но вот какое-то светлое такое пятно mm -hmm. и вот, ну, приятное от него ощущение. Вот для меня было очень важно пережить опыт доверия мужчине, вот Гриша, огромное спасибо, просто безмерная благодарность. И действительно, вот доверие тренируется, потому что я замечала, что с каждым разом, чем больше вот как-то все завершается благополучно, как-то вот я больше расслабляюсь и больше доверяю. И еще для меня тоже был очень важный факт, такое принятие меня в скандале, потому что я поняла, что я, мне очень тяжело на самом деле было в последнее время с мужчинами общаться, я не могла понять, в чем дело. И тут я поняла, что я, видимо, боюсь вот проявления того, что я могу быть там агрессивной, Слово, что я могу, могу претензии, предъявлять. И тут, когда я получила такое вот принятие, меня такое я почувствовала, вот я просто чувствую, что я сейчас расслабилась, и вот этого страха какого-то такого, который был, сейчас нет, и ну такое очень приятно, самочувствие. Все было на самом деле очень здорово, познавательно. для себя лично подкорректировал, скажем так, мужскую роль в скандале. Ну в общем, спасибо вам.